Всем привет-привет, с вами я, Оля Бро. Стучит, гремит, дверь открывает, сердце успокаивает. Стучит. Все, что нужно, вы сделали. Вы договорились, вы заключили сделки, вы нашли выход, вовремя услышали подсказки. В данный момент быстрее всего вы находитесь дома, в каком-то пространстве. Для каждого это свое. В данный момент больше всего вы находитесь дома. Дом. Сделайте акцент на семье, на родных. Было. Куда вас выводят? Здесь и сейчас пришло время исцеления, успеха. Пришло время, и вас выводят. В данный момент вас выводят. Были нерешенные вопросы с домом, с семьей, с вами. Пришло время исцеления, исправления ситуации. Стучит, гремит, дверь открывает, сердце успокаивает, стучит, гремит, дверь открывает. Вам дается шанс на решение вопросов здоровье, семья. Уберите негативные мысли. Это же всего лишь мысли. Вам дается шанс изменить ситуацию в семье. Услышь меня, пожалуйста. То, что с тобой произошло, дано для того, чтобы ты изменила, тебе дается шанс во взаимоотношениях в семье. Убери блоки, запреты. Какие еще запреты? Кто имеет право ставить тебе эти запреты? Общаться, не общаться, с кем общаться, куда ходить, что делать? Тебе дается шанс на укрепление здоровья и семьи. Ты выходишь из тучек, прояснение наступает. Тебя ждет успех. Я думаю, ты услышал или услышал. Убери все блоки и запреты. Вернись к себе, услышь себя. Поставь себя на первое место. Поставь себя на первое место, начни радоваться. Тебе говорят, начни радоваться. Не ставь себе запреты. Хочешь общаться с семьей, общайся. Хочешь любить, люби. Но цени всегда себя. На первое место ставим себя. Все, что произошло в твоей жизни, произошло только из-за искажения твоей реальности. Той ситуации, которая произошла, высшие силы помогают тебе, направляют тебя на твой истинный путь. На радость, счастье, здоровье. Тебе дается этот шанс. Не упусти его. Радуйся, верь, молись, благодари, да будет так.